Быть некрасивым – это не порок. Когда сердца прекрасно сочетаются, с лица воды испить – сложный урок. Когда твоя рука моей касается, в душе опять внезапно пустота, когда, устав шептать тебе признание, хочу начать я с чистого листа. Но как любить тебя на расстоянии? С тобой бегут все ночи напролет, когда под утро мучаюсь с куплетами. Я сон словлю, и если повезет, приду к тебе с прекрасными рассветами. Мрак ночь поменять бы на лучи, и сколько зим еще с тобой отмерено. Твержу тебе, ты только не молчи, движения не так уже уверены. Не знаю, сколько лет, секунд, минут нам подарил Всевышний на прощание, но искренних и светлых точно ждут, не забывая о немыслимом желании. Прощальное разделим на двоих и подождем слияния на станции. Не дописала я пока что этот стих, но понимаю, что схожу с дистанции. На небесах все в точности равны, но проживаем жизнь свою мы дважды. Здесь улыбается душа и видим сны, а там, поверь, уже не будет важно. Называется «Они прощают, мы себя не можем». Родители уходят молча, в тишину, туда, откуда нет совсем возврата. И слезы на 2 метра в глубину, внутри застыло слово «Виноваты». Нам остается только помолиться, они простили нас уже давно. Как будет тяжело теперь смириться, но там за нас уже все решено. И зачастую забываем самую малость, лишь позвонить и просто поболтать. Никто не знает, сколько им осталось, когда Вселенная решает их забрать. Тяжелым грузом опустилось солнце, а сердце сильно плачет от обид. Дождь золотой для них еще прольется, но тело и душа тихонько спит.